Как вы думаете, почему за 8 лет меня ни разу не арестовали? Не, не потому, что, что я весь такой умный и я умел прятаться и так далее и тому подобное. Да потому что работники, вот, правоохранительные, профильные, которые этим занимаются, делали вид, что они нас ловят, вот, а мы делали вид, что мы прячемся. 9 мая на празднике очень много людей ко мне подошли два человека. Сотрудничать я сразу согласился. Больше этого я даже был очень рад. Наше задание было вот, узнавать вот, в основном городе всех, скажем так, которые проявляют вот, большую активность в национализме, фашизме. Последнее дело, то, что было, ну, то, что меня сдал предатель, мы хотели взять одного бизнесмена одесского, который вот, помогал Айдару, который помогал Азову, вот, финансировал его. Мы прекрасно знали, что он встречался с господином. Ой вот же, как же всего нашим одесским вот э, лидером тогда правого сектора. Стерненко? Да. Он встречался со Стерненко. Вот э, хорошо, хорошую большую сумму вы, выделил Стерненко. Вот, тем самым он помогал убивать одесситов. То есть не сам лично, он а сам каким был... чином? Деньгами. Не, каким чином убивал в Ну, когда 2 мая, помните, когда сжигали одесситов? Он хорошо профинансировал и правый сектор, а в последнее время он финансировал Айдар и Азов. Я не жалею, нет, понимаете как. Я просто жалею то, что он ну, мало сделал. Плюс у меня родственник работает в Москве. ФСБ? Нет, он там работал когда-то. Сейчас у него немножко другая должность и звание. Он пришел в более серьезную структуру. А что он вас не вытер на туда, извините? Ничего страшного. Значит, я менее достоин. Есть люди, которые более достойны, чем я. Я простой одесский рыбак. Вы писали заяву на обмен? На обмен, да. Поэтому сижу тихонечко и жду.